28 февраля 2013 года в Новокузнецком техникуме строительных технологий и сферы обслуживания прошел областной конкурс профессионального мастерства, обучающихся и мастеров производственного обучения учреждений начального и среднепрофессионального образования Кемеровской области по профессии электромонтер по ремонту и обслуживанию электрооборудования. Организаторы конкурса – Департамент образования и науки Кемеровской области и Государственное образовательное учреждение дополнительного образования, Центр развития творчества и профессионального образования Кемеровской области. Конкурс профессионального мастерства направлен на повышение качества профессионального образования и его адаптации к требованиям регионального рынка труда. Основные цели и задачи конкурса – усиление практической направленности профессионального образования, пропаганда прогрессивных технологий, передового педагогического и производственного опыта, повышение престижа профессии, совершенствование профориентационной работы с обучающимися, поощрение лучших обучающихся и мастеров производственного обучения по профессии электромонтер по ремонту и обслуживанию электрооборудования. Впервые в этом году обучающиеся второго курса имели возможность продемонстрировать свои профессиональные умения и навыки. По условиям конкурса участникам было предложено пройти испытания по двум этапам ⁇ теории и практики, а также подготовить домашнее задание. Домашнее задание для мастеров производственного обучения заключалось в разработке презентации по теме современной технологии в производстве. Обучающимся необходимо было подготовить профессиональное портфолио «Моя профессия». Теоретическое задание включало в себя вопросы по предметам профессионально-технического цикла и выполнялось в виде тестовых заданий на компьютере. Практическое задание мастеров производственного обучения существенно отличалось от практических заданий обучающихся в том, второго курса и выпускных групп. По словам участников, как теоретическое, так и практическое задание оказалось очень сложным. Тем не менее, компетентная жюри, оценивая конкурс, отметила высокую теоретическую подготовку всех участников. Поэтому победители и призеров конкурса в большей степени определяли результаты практического задания. Победителями среди обучающихся второго курса стали первое место – Белобородов Михаил, профессиональное училище номер 31, город Гуревск. Второе место – Утин Михаил, Кузнецкий индустриальный техникум, город Новокузнецк. Третье место – Лучшев Руслан, Новокузнецкий транспортно-технологический техникум, город Новокузнецк. Первое место вне конкурса занял Новиков Игорь, Новокузнецкий техникум строительных технологий и сферы обслуживания. Победителями среди обучающихся выпускных групп стали первое место Макаров Павел, профессиональное училище номер 35, поселок городского типа Тисуль. Второе место – Горлов Иван, Кузнецкий индустриальный техникум, город Новокузнецк. Третье место занял Стаканов Александр, профессиональное училище номер 3, город Кемерово. Первое место вне конкурса досталось Сухорученко Дмитрию, Новокузнецкий техникум строительных технологий и сферы обслуживания, город Новокузнецк. Победителями среди мастеров производственного обучения стали первое место занял Лебедев Виктор Александрович, Новокузнецкий транспортно-технологический техникум город Новокузнецк. Второе место заняла Капран Мария Адгамовна, Кузнецкий индустриальный техникум город Новокузнецк. Третьего места удостоен Заварзин Николай Михайлович, профессиональное училище номер 35, поселок городского типа Тесуль. Первое место вне конкурса присуждено Родионову Александру Дмитриевичу, Новокузнецкий техникум строительных технологий и сферы обслуживания. Своими впечатлениями о прошедшем конкурсе поделились мастера производственного обучения, обучающиеся второго курса и обучающиеся выпускных групп. Меня зовут Шестлера Лена Леонидовна. Я представляю техникум Сибирского политехнический. Я считаю, вот эти конкурсы нужно всегда проводить. Дети активизировались именно вот на этой деятельности и они действительно понимали что это нужная профессия очень конечно организованно молодцы все у них новое, технология а здесь ты не только свой опыт но тут и эстетику покажешь свою и свои знания которые у тебя есть транспортно-технологический технологий узнать свой профессионализм именно среди мастеров производственных учений ну, подготовка к нему, конечно, большую роль идет. Там давали, значит, схему. схему. С ребятами эту схему собирали. Но отношение к работе это тоже меняется. И у ребят отношение именно к профессии, в принципе, тоже меняется. Почему? Потому что они уже сами осознают, вот когда они учатся в технике, да, ну вроде учатся и учатся, а когда подготавливаются к конкурсу, я думаю, после конкурса они еще больше учатся, еще лучше. И мне тоже было интересно, если бы не это, я бы, может, никогда не заглянул бы в те сайты, которые я смотрел сейчас. Угу. Я так думаю, что, что приобретение навыков, это большую роль играет. Ну и, конечно, там же люди будут, мастера производственного обучения и обучающиеся они тоже видят, что с других училищ там приходят и как они это делают, как. Ну, наверное, это тоже интересно. Лучше Руслан Русланович, я студент Кузнецкого транспортно-технологического техникума, который как раз находится неподалеку. Электромонтер и наладчик электротехнического оборудования. Ну, Во-первых, это себя узнать, на что я могу да, претендовать по своему навыку да, и по своим знаниям. И, во-вторых, себя презентовать. То есть это мне пригодится в дальнейшем в будущем, да, на работу устроиться куда-то. Это же надо все. Мы работаем с народом, да, с разным. То есть смотрим, как они выступают, как мы себя показываем. То есть это, во-первых, общение, да. То есть мы смотрим, как они могут работать, как мы, и черпать информацию.